Vishvati Putam Ata Surupam Rupam Tasagajamuri Purim Maturim Goshwatam Radha feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual guru dev, asmadiya paramarayata tama guru pada parma, anitalila pravisht om vishnu pad, ashodarasta sissimad rupa nugacharya varya, shila bhakti vedanta narayan goswami. Прежде всего я предлагаю свою шаштангу давать пашпанчали, свое сердце подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя. Нитилилы правишты ом вишнупада, штотарашата шти, рупанугачари вари шилы бхактиведанты нараяны госвами махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my param gurudev. To Srila Prabhupada and all of us, рупанугакория гуру парампара. Затем я предлагаю тысячи дандават пранаму лотосных стоп парам гурудева, шилы прабхупады и всей лучезарной шти рупануги гуру парампары. And finally, for my pranam to all the Samud Vaishnavas. Завершение, я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве. Шри Гурудев ки джай.
Today, in the morning, we celebrated the Divine Disappearance Day of our Gaudiya Vedanta Acharya, Srila Baladev Vidyabhusha Prabhu. Утром мы праздновали день трансцендентного ухода из этого мира нашего Гаудия Ачарьи Шрилы Баладева Видьябхушана Прабху. He has written so many beautiful books and commentaries on the books, the Granthas, spiritual scriptures of his previous acharyas. Он написал много трансцендентных произведений и также написал множество комментариев на духовные труды предыдущих поколений ачарьев, наших госвами. Such as Prameya Ratnavali, wherein he has shown the teachings of Madhvacharya, which were accepted and taught by our Sri Chaitanya Mahaprabhu. Он написал Прамея Ратнавали, излагая идеи, концепции Мадхвачарьи, которые были приняты, признаны Шри Чайтанья Махапрабху. He has, of course, written his commentaries on Vedanta Sutra. Также мы слышали уже о том, как он написал комментарии на Vedanta Sutra. Brahma Sutra Karika Bhasya and Govinda Bhasya. Один в стихотворной форме и второй более обширный Говинда Бхасья. And also a smaller text called Vedanta Shamantak. Также написал более краткий труд под названием Vedanta Shamantak. He has written a text called Aishwarya Kadambini. Также написал произведение под названием Aishwarya Kadambini. And he has also written extensively on kavya, on poetry, giving very beautiful examples from the pastimes of Radha and Krishna. Также написал много поэзии, приводя чудесные примеры из игр Радхи и Кришны. So he has written Sahitya Kaumudi. Sahitya Kaumudi. He has written commentaries on the 10 prominent Upanishads, beginning with Sri Ishupanishad. Написал комментарии на 10 главных Упанишад, начиная с Шри Ишупанишады. He has written a very beautiful commentary on Bhagavad Gita called Gita Bhushan. Также написал комментарии на Бхагавад Гиту, прекрасные комментарии Гита Бушана. If you read it, you'll be astonished. Вы зачитаетесь этими комментариями, настолько потрясающе. Also, he has commented on the Stavamala, the collective poetry of Srila Rupa Goswami. Также написал комментарии на Ставамалу, на сборник поэзии Рупы Госвами. And also he has written a commentary on the Tattva Sandarbha of Srila Jiva Goswami. Также написал комментарии на Tattva Sandarbha Jiva Goswami. So we are most indebted to Srila Baladev Vidyabhushan for protecting our Sampradaya in all respects, the Tattva Siddhanta and the Rasa Siddhanta also. Мы в неоплатном долгу перед Шрилой Баладевом Видьябхушаном за то, что он стал таким защитником, покровителем нашей сампрадаи, защитил ее с ракурса философии Таттва Сиддханта и также укрепил ее с ракурса расы. So today is also the appearance day of Ganga Devi. Сегодня также день явления Ганги Деви, Ганга Дусара. And today is also the appearance day of Ганда Мака Госвамини. Также день явления великой Вайшнави Ганга Маты Госвамини. So I want to offer my Шрада Пушпанджали this evening at the feet of the Ганга Мата Госвами. Я хотел бы преподнести Шрада Пушпанджали у лотосных стоп Ганга Маты Госвами. Her life is so exemplary and full of practical instructions for us. Ее жизнь является очень поучительным примером и идеалом для подражания для нас всех. So on this day, 418 years ago, in the year 1601, 1601 году, в этот лунный день, she was born as the daughter of a king in what is now Bangladesh. He was the king of Puntia. Ганга Мата Госвами родилась в семье царя в Бангладеш, в той территории, которая сейчас называется Бангладешем. His name was Наресh Нараян. Maharaj Наресh Нараян. Царя звали Наресh Нараян. So she was born in an extremely wealthy, affluent family. То есть она родилась в царской семье, которая обладала огромным состоянием. And her name was Sachi. Ее нарекли с рождения Шачи.
So when she was a little girl, she was had a very voracious appetite for studying. И когда она еще была совсем маленькая, она с огромным удовольствием ненасытно читала, постоянно хотела учиться. And she quickly learned all Sanskrit grammar and kavya, poetics. Очень быстро она владела санскритской грамматикой и поэзией, кавьей. But she was not interested in studying the Prakrit kavya, mundane poetry. She was absorbed in studying the Vedic scriptures, devotional scriptures. Совершенно не привлекала мирская поэзия, а ее ум был поглощен духовной поэзией. So since she was about 5 years old, she was very much attracted to the pastimes of Sri Krishna in Srimad Bhagavatam. Уже с пятилетнего возраста она обожала лилы Кришны, как они описаны в Шримад Бхагаватам. And she made up her mind, oh, I have given my heart to Krishna. И с самого детства, такого раннего детства, она приняла решение, что мое сердце отдано Кришне. So after a few years, it was time for her parents to look around to find a suitable husband. Прошли годы, и наступило время для родителей начать подыскивать будущего жениха для своей дочери, чтобы объявить помолвку. But she protested, "You cannot arrange my marriage because I am already married." Она взбунтовалась, сказала, ни о какой помолвке речь не может идти, я уже замужем. I have already given my heart to Krishna. Я принадлежу Кришне, потому что я отдала ему свое сердце. And he is beautiful and eternally young. Он прекрасный, он вечно юный. He has an everlasting, ever fresh spiritual body. У него вечное, удивительно красивое духовное тело. So I don't want to marry any material man who is just a bag of skin. За смертного я замуж не пойду, за какой-то мешок шкуры там. And bones and blood and fat. В котором там мешок из кожи, наполненный кровью, слизью, желчью и украшенный ноготками и волосками. Only a dead body just blowing around in the three gunas. За ходячий труп не вздумайте меня выдавать замуж. No, I'm not marrying anyone. Ни за что не пойду замуж за такого. So then her parents became very depressed. Oh, у родителей началась депрессия, конечно же. Because she was the only child. Она была единственной дочерью, наследницей. And they were so depressed, they passed away. И от горя они просто скончались. So she inherited the whole kingdom. Так она довела, родители умерли, и она унаследовала царство. So now she was the queen of Punti. А теперь она стала сама правительницей, царицей Пунти. But she did not want to be entangled in worldly activities. Но править царством ей не хотелось. Ее не интересовала мирская деятельность. Она считала это привязанностью лишней. So she told some family members, "Please come and take care of the palace for a little time. I'm just going to Parikrama." И она призвала родственников и уполномочила их управлять ее царством. Сказала, мне нужно отлучиться на Парикраму, вы тут последите за всем. And she was never seen again. И с тех пор ее там уже не видели в этом городе. So she left home. Она ушла из. And she went to Jagannath Puri. Она покинула дом и отправилась в Джаганнатха Пури. And when she was there, she was praying to Lord Jagannath. И там она стала молиться Господу Джаганнатху. Джаганнат свами наяна патагами баватуми. Джаганнат свами наяна патагами баватуми. And when she was praying to Lord Jagannath, she heard a voice in her heart. Она молилась Господу и услышала голос в своем сердце. Saying, Sachi, go to Vrindavan. И голос сказал ей, Шачи, отправляйся во Вриндаван. And she realized, oh, Lord Jagannath has been very merciful to me and given me an order. There I will find all auspiciousness in my life. И она приняла это повеление как волю Господа Джагганнатха, что он направляет ее во Вриндаван, и что там она найдет все благодатное для своего духовного развития во Вриндаване. So she set out. И она отправилась в путь. On foot. Пешком. It's 2,000 kilometers. 2,000 километров. And gradually she arrived in Vrindavan. И со временем она достигла Вриндавана.
And there she went to visit the temple of Rupa Goswami's Govindadev. Прибыв во Вриндаван, она отправилась на даршан в храм Говиндадева. So in those days, который основал Рупа Госвами, the Mohant in charge of the temple there, his name was Haridas Goswami. Haridas Goswami в то время заведовал управлением. Нет, вернее, он был Махантом, главным в этом храме. And he was a very high class of Vaishnava. Очень возвышенным Вайшнавом он был. He was always kind and merciful to everyone. Очень по-доброму относился ко всем, с заботой. His knowledge of the Shastra was vast like an ocean. And never any anger or envy touched his heart. He was completely detached from all worldly sense gratification. Он полностью был отстранен от всего мирского, от чувственного наслаждения. And he was giving Srimad Bhagavatam Harikatha class there. И постоянно он давал классы Харикатху по Шримад Бхагаватам. So she used to come and listen. Шачи приходила на все его лекции и слушала катху. And hearing his beautiful Harikatha, she became, the feeling came, I want to surrender to him and accept him as my guru. И со временем она поняла, что это ее духовный учитель. У нее появилось сильное желание принять прибежище у него. So this Haridas Goswami, he was a disciple of Ananta Acharya. И этот Haridas Goswami был учеником Ананты Ачарьи. And Ananta Acharya was a direct disciple of Gadadhar Pandit. Ananta Acharya был сам учеником Gadadhar Pandita. So it's just a couple of generations after Mahaprabhu's lila. То есть это происходило несколько поколений спустя после лил Шри Чайтаньи Махапрабху. So Ananta Acharya, the disciple of Gadadhar Pandit, is described in Gaura Ganadesha Deepika, he is the incarnation of Sudevi. Among the Astasakis, eight Sakis of Radharani, Sudevi appears as Ananta Acharya. Ananta Acharya, ученик Gadadhar Pandita, описан как воплощение Судеви, одной из восьми главных подруг Шримати Радарани. And sometimes in the associates of Chaitanya Mahaprabhu, there is more than one spiritual personality present in that. И так бывает, что среди спутников Шри Чайтаньи Махапрабху в этих личностях присутствует иногда больше, чем одно воплощение представителя Кришна Лилы. So there was also in Ananta Acharya one Manjari named Vinod Manjari. И также в нем присутствовала одна Манджари, Винод Манджари. And his disciple Haridas Goswami was the incarnation of Rasa Manjari. А Haridas Goswami был воплощением Rasa Manjari. So Sachi Devi, her heart being stolen by the very beautiful katha and personality of Haridas Goswami, one day she came to him and fell at his feet and she was crying. Своей удивительной катхой Харидас Госвами похитил сердце Шачи Деви, и однажды она подошла к нему, пала ниц перед ним и разрыдалась. She said, "Oh, please accept me as your disciple and teach me how to do bhajan here in Vrindavan." И она сказала: "Пожалуйста, примите меня своей ученицей и обучите меня, как совершать бхаджану, как совершать духовную практику тут во Вриндаване." So at that time, though she had left her home, but she was still wearing the same clothes she used to wear when she was a princess. Несмотря на то, что она убежала из дома, она продолжала одеваться в ту одежду, в которой у нее была, когда она жила во дворце. То есть у нее были те же украшения, та же одежда. So Haridas Goswami said, "You are a princess." Haridas Goswami ответил ей: "Ну ты принцесса." So for you it will be very difficult to stay in Vrindavan. Принцессе трудно придется во Вриндаване. It is very austere here. Это аскетичное место. So it's better for you if you go home and you do bhajan there. Лучше, чтобы ты вернулась домой и там совершала свою духовную практику бхаджану. So this was only what pariksha, test. Это было на самом деле всего лишь тестом, проверкой ее решимости, парикшей. So she just gave pranams to him. Она поклонилась ему в ответ. And she went away to the bank of Yamuna. И удалилась, ушла на берег Ямуны. And she was chanting Harinam continuously and weeping. И непрерывно там повторяла святые имена, проливая слезы. She was staying in a broken temple on the bank of Yamuna River. Она нашла себе прибежище там в руинах одного храма на берегу Ямуны. And every morning
She used to rise very early, take bath in Jamuna, and then she would come to attend a Mangala Arati in the Govinda Dev temple. Она поселилась там, вставала каждое утро очень рано, с позаранку умывалась в Ямуне, потом шла на Мангаларати в храм Говинда Дева. And she used to sweep in the temple and sweep the courtyard of the temple. Потом она служила там, она брала метлу, подметала внутри храма, во дворе храма. She was always looking to do some seva. И всегда активно сама выискивала какое-нибудь служение себе. So, seeing that she was very sincere, then that Haridas Goswami told her, "Oh, you can maintain your life by doing Madhukari." И со временем Харидас Госвами, заметив ее искренность и решимость, он сказал ей, ты можешь поддерживать свое существование, собирая подаяние Мадхукари. So before she was a princess and she had some money. То есть раньше она была принцессой, у нее были деньги, богатство. But she distributed it to the service of Vaishnavas. Но все, что у нее было с собой, что она прихватила, она раздала Вайшнавам. And now she had nothing. Теперь у нее ничего не было. And she was so happy. Но она была счастлива. Everybody is thinking that having many things makes you happy. Все уверены, что как только у них будет много денег, они будут самыми счастливыми. But the truth is, you don't own those things own you. Но это неправда, потому что вы ничем не владеете. Эти деньги, эти вещи, на которые вы их, на которые вы их покупаете, они владеют вами. Но никак вы не сможете погрузить свой ум в Кришну, потому что ум всегда будет предвзят мыслями о вашей собственности. So now she felt so free, she was very happy, and she was just to go to some bridge basis and beg some Bhavan Bhiksham Dehi, some alms from them. Но сейчас Шачи чувствовала себя по-настоящему свободной, безмятежной, у нее не было никаких забот. Она собирала подаяние у местных жителей Браджабаси, ходила от дома к дому, просила немножко еды. Ей что-то подавали. So someone would give her half a chapati. Кто-то половинку чапати мог ей дать. But she was not greedy, she didn't eat the whole half of the chapati. She would eat only a quarter of the chapati. Но она жадиной не была, она не кушала целую половинку чапати, она только четвертинку кушала от половинки этой. So in this way, she was very detached, very renounced. То есть была, у нее сильная вайрагья в ней присутствовала такая. She gave up her princely dress. Very royal dress, and just dressed in old torn rags. Она перестала носить ту одежду, которая оставалась у нее еще с прежних времен, и одевалась просто в простую, чью-то заношенную, потрепанную одежду. But clean. Она чистая была, скромной такой, бедной, но чистой. There can be some dust up and down there. Конечно, пыль Вриндавана — это украшение одежды, это не грязь. So gradually, that Haridas Goswami, he was looking and seeing. How sincere she was. Харидас Госвами постоянно наблюдал за Шачи. She became very skinny and also not very healthy. Он видел со временем, что она стала худее сильно, исхудала, что что-то здоровье у нее ослабло. And seeing that she was very determined to do bhajan, then one day Харидас Госвами told her, "But go and take bath in Jamuna and prepare, come back, and I will give you." Но со временем она покорила его сердце своей решимостью, своим мужеством и духовной силой. Она сказала, отправляйся, прими омовение, вернешься, я дам тебе мантру. So she was initiated by Haridas Goswami in the Govinda Dev temple on Shukla Ekadasi, the Ekadasi of the bright fortnight in the month of Chaitra, spring. То есть весной месяц Чайтра. Во время пребывающей луны в Экадаше она получила духовное посвящение в храме Говиндаджи. So, Haridas Goswami had another disciple. У Haridas Goswami была еще одна ученица, who was very close, very dear to him. Которая была очень приближенной ученицей. Her name was Lakshmi Priya. Ее звали Лакшми Прия. So, Гангамата Госвамини was only teenage. Гангамата Госвамини, Сачи в это время, она была просто еще подростком. But her aunt, this Lakshmi Priya was actually her aunt. А Лакшми Прия на самом деле была ее, приходилась ей тетей. And she came to Бриндаван. И она уже жила во Бриндаване. She was in her 50s.
Ей было около 50 лет. And she used to chant 3 lakhs Harinam every day, 192 rounds like Srila Haridas Thakur. Лакшми Прия воспевала каждый день 3 лакха Харинам, 192 круга джапы, как это делал Шрила Харидас Такур. So after hearing all Vaishnav Shastra and Siddhanta from Haridas Goswami, then he told her, you should go with Lakshmi Priya and do bhajan on the bank of Radhakund and serve her. И со временем Харидас Госвами повелел Шачи отправляться с Лакшми Прией, как ее прислужницей, чтобы служить ей, заботиться о ней и вместе с ней совершать баджан на берегу Радхакунды. So Chariya Vaishnava Seva Nistara Kechipeva Sila Nathanda Sakur said, did anyone ever become liberated from this world who gave up the service of Vaishnavas? Srila Narottam Das Thakur восклицает, да разве кто-то когда-то получил освобождение из этого мира, пренебрегая служением Вайшнавам? So это невозможно. Chaitanya Mahaprabhu says, Prabhuko he Vaishnav Seva Nama Sankirtan Duiko he Sigra Pabe Sikrishna Charan. When the residents of the Kulia, they asked Mahaprabhu, please give us some instructions. He said, you should chant the holy name and serve pure Vaishnavas. By these two activities, you can very quickly attain the lotus feet of Sri Krishna. Когда жители Кулии задали вопрос Махапрабху, попросили у него наставления, он сказал, вы должны повторять святые имена и служить чистым Вайшнавам. Благодаря этим двум действиям вы обретете совершенство очень быстро. So then, for about 25 years, she was serving that elderly Vaishnava Lakshmi Priya and chanting Harinam, doing bhajan in Radhakund. И около 25 лет Шачи служила Лакшми Прии, которая была гораздо старше ее, и совершала баджану на берегу Радхакунды. So after Lakshmi Priya passed away from this world, после того, как Лакшми Прия ушла из этого мира, and her guru, the Haridas Goswami also became very old. И Харидас Госвами тоже уже был в очень преклонном возрасте, учитель Шанчи. And he gave a mission to her. И он поручил ей одно задание. He said, now you have understood the glories of the holy name and the teachings of Sri Chaitanya Mahaprabhu and our six Goswamis. So I want you to go back to Jagannath Puri. Он ей сказал, теперь ты осознала силу и славу святого имени, в глубине поняла учение Шри Чайтаньи Махапрабху, наших Госвами. Теперь ты, наступила пора тебе отправиться обратно в Джаганнатха Пури. And there is the house and temple of Sarvabhaum Bhattacharya, which has become dilapidated and falling apart and abandoned. Там находится дом Сарвабхаума Бхаттачарьи, который со временем сейчас пришел в упадок. В запущенном состоянии находится. He is the Shila, Shalagram Shila of Damodar. Is there and no one is serving. И его Шила, Шалаграма Шила, Дамодар до сих пор находится в его доме, но никто не служит ей. Our Sri Chaitanya Mahaprabhu stayed there, that was the first place where he stayed when he came to Jagannath Puri. But now it's become neglected, so I want you to go there and preach and rehabilitate this holy place. Я поручаю тебе это задание, это очень важное место. Это первое место, в котором оказался наш Шри Чайтанья Махапрабху, когда он прибыл в Пури. Поэтому это важная задача восстановить, реставрировать этот дом Сарвабхаума Бхаттачарьи. Я даю это поручение тебе. So Ganga Mata Goswamini, she set out again on foot, going the same route as Sanatan Goswami. From Vrindavan to Jagannath Puri. И Гангамата Госвамини отправилась снова, опять-таки, пешком, тем же самым маршрутом, который шел Санатан Госвами Пад, из Вриндавана в Джаганнатха Пури. And when she arrived there, she began to sleep in that broken temple of the previous temple of Sarvabhaum Bhattacharya. Добравшись до Пури, она поселилась в руинах, в развалинах этого дома Сарвабхаум Бхаттачарьи. So, she began to tell some Harikatha, and her katha was so extremely attractive that first just a few people were coming, but then many people came to hear every day. И она стала всем рассказывать о Кришне, и все время сидела и давала Харикатху. И постепенно народ стал подтягиваться. Всем очень нравилась ее очень трогательная, очень сладкая катха,
И слава о ней разошлась повсюду, и уже достаточно много людей приходили слушать ее регулярно. Sometimes she would explain the Venu Git. Иногда она объясняла Вену Гиту. Sometimes she would explain Rasa Panjajayi, the five chapters of Srimad Bhagavatam, describing the Rasa Lila of Krishna. Иногда Rasa Panjajayi описывает пять глав из Шримад Бхагаватам, десятая песня, описывающих Rasa Lilu. And she was serving that neglected Shalagram Shila of the Sarvam Bhattacharya, Damodar Shila. И она ухаживала, служила, совершала пуджу этой Шалаграм Шили. In a very simple way. Простую пуджу проводила. So gradually her reputation spread, and even the king of Orissa, that is the Mukunda Dev Maharaj, Gajapati Mukunda Dev Maharaj, he's the ancestor of our Gajapati Divya Singh Dev. You know, the king of Puri. We made a program with him last year. И постепенно слава о ней разошлась повсюду. Даже царь узнал, царь Пури, царь Орисы узнал о ней, Мукунда Дев Сингх, который является предком царя, которого мы навестили в том году в Джаганнатха Пури, когда мы были. So Mukunda Dev also, he disguised himself and came there and sat in the audience listening to the Bhagavad Katar of Satyadevi. Инкогнито, переодевшись в одежды простолюдина, Mukunda Dev тоже пришел на Харикатху послушать Гангамату Госвамини. So then, he was so charmed by her. Он настолько был очарован ее катхой. He wanted to do some service. Он очень захотел послужить ей каким-то образом. So then one night in a dream, Lord Jagannath came to him. И во сне однажды к нему пришел Господь Джаганнат. And said, oh, you should give a piece of land to Satyadevi, which is just on the banks of the Swetha Ganga. И повелел царю выдать земли в Шачи, которые прилегают к берегу Света Ганги. So about halfway between the Jagannath temple and the shore of the ocean, and very close to the house of Sarvabhauma Bhattacharya, there's a big tank there called Sweta Ganga. Там есть водоем, который такое озеро, называется Света Ганга, расположенное где-то посередине, приблизительно между храмом Господа Джаганатхом и берегом океана. И неподалеку от самого дома Сарвабхаума Бхаттачарьи. So the history of this tank is that in Treta Yuga, millions of years ago in Treta Yuga, there was a king named Sweta Maharaj. И история этого озера удивительная. Где-то миллионы лет тому назад в Трета-Югу жил царь Света Махарадж. And he used to serve Lord Jagannath. And he was so devoted to Lord Jagannath that he used to make many, many preparations. He wanted to that the worship should go on with the same opulence as was going on at the time of Indrajumna Maharaj. И он так любил Господа Джаганнатха, он постоянно готовил, организовывал пир для него, состоявший из огромного количества блюд, потому что он хотел поддерживать ту планку поклонения, пышности поклонения Господу Джаганнатху, которая царила во времена царя Индрадюмны. So, this the king, Sweta Maharaj, he used to come every day and he used to see how all the bhogis being offered to Lord Jagannath. Света Махарадж, that is opulent enough. Каждый день сам следил за тем, чтобы Господа достойно кормили. Он приходил, проверял, сколько блюд приготовили, насколько интересные блюда, чтобы все было очень пышно, торжественно и вкусно. So one day he was looking and he had a vision. И однажды он увидел какое-то такое удивительное видение. He saw that thousands of demigods were coming with many preparations and jewels and different offerings and offering all so much opulence that his offerings were like nothing. Он увидел, что тысячи и тысячи девиц спускаются к Господу Джаганнатху, и каждый несет какой-то дар, какие-то явства, какие-то дары, и он понял, по сравнению с их дарами, его подношения, все вот эти блюда, пиры, это вообще ничто. Before he was thinking, we're doing a great opulence worship of Lord Jagannath. But when he saw what the demigods did, he thought, oh, our offering is pathetic, and he became depressed and was hanging at them. Раньше он гордился тем, что он совершает достойное служение Господу. Думал, служим Господу достойно. А сейчас он как-то пригорюнился, увидев, что служат другие гораздо лучше, чем он, и у него такая депрессия легкая началась по этому поводу. So then Lord Jagannath called him. Господь Джаганнат призвал Свету. And he looked up. И посмотрел. And he saw Lakshmi Devi was there. И Махарадж
Царь посмотрел и увидел Лакшми Деви. And Lakshmi Devi, she was not taking any of the preparations offered by the demigods. She was just taking his preparations and with her own hand feeding Lojayana. И когда царь взглянул, он увидел, что Лакшми Деви, она сама придирчиво выбирает, какими блюдами она будет кормить Господа Джаганната, и не берет никаких блюд, которые принесли Деваты, а берет только еду, которую Махарадж Света организовал. И заботливо своими руками она кормит Господа Джаганната этой едой. It is said that when you worship the Lord with 16 articles, he's called Artha Bandhu. That means the friend of those who feel pain. What pain? Oh, my Lord, please accept my offerings, otherwise I will not be able to live. Говорится, что когда вы почитаете Господа 16 парафиналиями, он зовется Артабанду, что он друг тех, кто чувствует боль, переживания по поводу того, что они недостойно служат ему, что они могут не угодить ему. What is the use of my life if I cannot please you? Истинный преданный думает, какой толк в жизни, если я не могу тебе достойно услужить. So Bhagavan is Atmaraham, Supreme Lord is self-satisfied, he is not hungry. But when someone has such a mood, then he feels hunger. So Lakshmi Devi was feeding him the king's preparations because of his bhakti. Господь Атмарам, он самоудовлетворенный, он самодостаточный, он не испытывает голода, но когда кто-то из его преданных, любящих преданных, испытывает сильное желание накормить его, у Господа появляется такой аппетит. So later, и Лакшми с любовью кормила Господа. Later in his life, Lord Jagannath, the blessed, the Swetha Maharaj, and he ascended to the spiritual world. И позже Света Махарадж получил благословение Господа Джаганатха и вознесся в духовный мир. So from that place where Света Махарадж ascended to the spiritual world, in memory of him, a tank was made, a kund, and it's called Света Ганга. Who's been there? И озеро в честь ухода Света Махараджа экскавировали вот это озеро именно на том месте, откуда он вознесся. So, now come back to Kali Yuga. Возвращаемся обратно в Кали Югу. So Lord Jagannath told King Mukundadev, you should give a piece of land on the bank of Sweta Ganga to this Sati Devi. Теперь уже Джаганнат наставляет Мукунду Сингха царя и говорит ему, ты должен выделить эти земли рядом со Света Кундой и отдать их в пользование Шачи. So then, the king came to her and bowed down. Царь пришел к Шачи Деви, поклонился ей. And said, please accept this land on the bank of Sweta Ganga. И сказал, прошу вас принять в дар вот эти земли на берегу Света Ганги. But she was not interested. No, I don't want to accept. Она отказалась, тут же наотрез сказала, нет, мне ничего не надо. But then he admitted, actually, Lord Jagannath in a dream, he told me to give this land to you. Тогда он признался ей, что это была не его собственная идея, что Господь Джаганнат повелел ему дать ей эти, выделить эти земли. So then, Sachi, she thought, I should not go against the will of Lord Jagannath. Но Шачи подумала, противостоять воле Господа я не стану. And my Gurudev sent me here to develop, to renovate the temple of Sarvabhaum Bhattacharya. But I have no means to do this. So some income from this land can be used to fulfill the mission Gurudev has given to me. Она подумала, это первое, это воля Господа. Во-вторых, Гурудева получил мне эту миссию совершить реставрацию дома Сарвабхаум Бхаттачарьи, а средств у меня нет никаких. Может, я смогу сдавать эти земли в аренду, и с этих денег я смогу отреставрировать. So seeing that it was the will of Krishna, only for his service, she accepted this as Mahaprasad. И она приняла эти земли как Махапрасад, понимая, что это воля Господа. Только поэтому она приняла эти земли. So, gradually, time came. Постепенно пришло время. It was approaching a festival called Mahavaruni Snan. Праздник назывался Махаваруни Снан. And at this time, thousands of people, they go to the Ganges and take a bath there. В этот день тысячи людей идут принимать омовение в Ганге. So many of the friends and associates of the Sachi in Puri, they told her, oh, we're going to the Mahavaruni Snan. Do you want to come? Come with us also. И многие друзья Шачи стали зазывать ее отправиться в Ганге с собой. Они говорят, мы идем на принять это омовение. Ты присоединишься к нам? But then she thought,
Oh, my Gurudev didn't tell me to go. Но она подумала, что Гурудев ничего про такое не упоминал, so I will not go. Ходила на такие события, она подумала, нет, мне не стоит. Gurudev told me to come here and do service here. Она подумала, Гурудев поручил мне севу совершать тут. So now her spiritual master left this world and entered into the uppercut lila, but still she was completely strictly following every instruction of her spiritual master and trying to fulfill his mission with full energy. Так к этому времени ее учитель уже ушел из этого мира, но все равно она очень строго придерживалась исполнения всех его наставлений и всячески старалась исполнить миссию. Even she took a vow of Khetra Sannyas that she would never leave Jagannath Puri because she had to fulfill her Gurudev's mission there. И чтобы показать себе, даже как это серьезно, она приняла Кшетра Саньясу, обет того, что она всегда будет жить только там, в Джаганатхапуре, и никогда не покинет его пределов, с серьезным намерением совершить эту миссию, которую поручил ей. So those devotees, they all set off and they went to the Ganga without her. Все остальные преданные, не дождавшись ее, они отправились сами на Гангу. So then on the night of the Mahavaruni Snan. И в эту ночь, в которой происходило вот это великое омовение Махаваруни, she was just taking a little rest. She would sleep only about 1 hour. Она очень мало спала, где-то часик в день, она прилегла отдохнуть. And Lord Jagannath came in her dream. И во сне она увидела Господа Джаганатху. And said, "Now you should go and take bath in Sweta Ganga." И он ей повелел: иди и прими омовение в Света Ганге. And by this you will be doing the Mahavaruni Sna. И тем самым ты исполнишь вот этот ритуал омовения в Ганге, Варуни Сна. So it was midnight. She woke up in the middle of the night and alone. She went to the tank of Sweta Ganga. Это произошло в полночь, она проснулась и в одиночку отправилась к этому пруду Света Ганги. And when she took bath in the water there, она погрузилась в воду, she saw that the Ganges was flowing. Она почувствовала, что она находится в потоке русла Ганги. And because the tank is very still and peaceful. Так как это озеро, этот резервуар, but she saw a huge Ganga was flowing with high waves and it was carrying her away. То есть вода там неподвижная, все спокойно. Она почувствовала себя в бурлящем потоке Ганги, и этот поток сносил ее. And she saw very joyfully and singing kirtan, and there were thousands of people all taking bath in the Ganga. Jai Ganga Devi ki jai. Она увидела, что она плывет в этом потоке Ганги, и по обе стороны на берег тысячи-тысячи людей там радостно прославляют Гангу, принимают омовение в водах Ганги. And all those friends who had gone there without her, she saw that she was taking bath with them. They also. И она проплыла мимо. She was with them. They had taken bath. Друзей вайшнавов, которые просили ее, приглашали ее отправиться принимать омовение с ними. And the Ganga washed her, and she was being carried away. Она плыла, плыла, Ганга несла ее все дальше и дальше, уносила ее. And it carried her through the street of Jagannath Puri into the temple of Lord Jagannath. И потом Ганги занес ее в сам Джаганатхапури и прямо внутрь храма Господа Джаганата. And it carried her into the temple room because it's midnight, so the doors of the temple are closed, no one is there. И так как уже вообще полночь была, все ворота были заперты, все двери внутри самого храма, а Ганга ее внесла прямо в алтарную. And thousands of people were ringing bells and blowing conch shells and chanting Jai Jai. Она слышала, что там тысячи людей бьют в гонги, там бьют в караталы, радостно восклицают Jai. So then the servants of Lord Jagannath, who were sleeping nearby, they heard, what's that sound coming from the temple room? В это время слуги Господа Джаганата Пуджари, которые спали неподалеку от алтарной комнаты, они услышали шум, подумали, что происходит внутри алтарной. And they came and they opened the doors. Они забежали, открыли замки, вошли внутрь. And when they opened the doors, и распахнув двери в алтарную, they saw only Sachi was standing there. Они увидели, что там стоит лишь одна Шачи. And she also saw everything disappeared. No Ganges, no people, no conch shells, no gongs and bells. И она тоже увидела, что все пропало, все это видение, и Ганга, и тысячи этих людей, и все эти звук гонгов, каратал, восклицаний радостных Джай. And she was just standing there at the lotus feet of Lord Jagannath. Она увидела, что она стоит одна у лотосных стоп Господа Джаганатха. So then the Pujaris thought, who is this person who has broken into the temple room to steal the jewels and the gold and the ornaments of Lord Jagannath? И Пуджари тут же подумали, кто эта воровка, которая тайком проникла в алтарную Господа, чтобы похитить его золотые украшения, всю его бижутерию.
You know the Queen of England, she has crown jewels. Whose jewels are they? Вы знаете, что у царицы Великобритании в короне очень такие большие всякие самоцветы. Lord Jagannath's jewels, actually, they were taken from the Jagannath temple. Это все самоцветы, камни, которые британцы забрали из храма Господа Джаганнатха. Jagannath is actually the King of England. Джаганнат на самом деле царь Англии. Это его камни в этой короне. So you can see, even now, if you go after the Rath Yatra, after the Bahuli Yatra, the return Rath Yatra, they dressed Lord Jagannath in Sona Vesh. He has hands and feet and crown all made of pure gold and jewels. Даже сейчас, Господу Джагнату очень много украшений, если вы приедете на Ратха-Ятру, после обратной Ратха-Ятры, когда он уже идет по направлению обратно в Шримандир, и он останавливается у храма, и в тот день его одевают в сонавешу, то есть все украшения из чистого золота на него одевают. So there has to be very strong security at the Jagannath. И в этот день там только спецназ охраняет его, там security всякое, потому что украшения. So the guards, they grabbed Ganga Mata Goswamini and they took her away and they threw her in a jail. Ну то есть Пуджари позвали стражников, они схватили Гангамату и бросили ее в тюрьму. But Ganga Mata Goswamini was very happy. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Но и в тюрьме невозмутимо и радостно она повторяла святые имена. She's living her life, experiencing it every moment, only in mercy of Krishna. Потому что ее субъективное восприятие жизни, что каждое мгновение это милость Кришны. So she can't be affected by any material dualities. Поэтому никакие дуальности мирской жизни не влияют на нее, не оказывают никакого влияния. So then, after a short time, Lord Jagannath appeared in the dream of the king. Через некоторое время Джагнат пришел во сне к царю. And he said, "Oh, your guards have put my devotee, Sachi, in the jail." Джагнат пришел и накричал на царя, сказал: "Твои стражники посадили мою преданную Сачи в тюрьму." But you don't understand, she's so dear to me. А ты вообще ничего не понимаешь, как я дорожу ей. I brought her there to myself. Я сам пригласил ее к себе, сам ее туда призвал. Because I wanted to personally wash her lotus feet. Я собирался мыть ее лотосные стопы. Do the abhishek of her lotus feet. Я призвал ее к себе, чтобы провести абишеку, омовение ее стоп. How great is the Vaishnava? Ты хоть представляешь ее величие? This morning we mentioned that Krishna said, "Anubrajame hamne tyam puyat anli renubi." Krishna, I'm running after my devotee to take their foot dust. And Lord Jagannath is saying, "Oh, I wanted to wash her lotus feet." Вы слышали утром, как Кришна говорил, что я бегу следом за своим чистым преданным, чтобы собрать пыль с его стоп и осветить себя этой пылью. А тут сам Джагнат заявляет, что я призвал ее, чтобы помыть ее стопы. So Lord Jagannath said, "You and all your followers will all be destroyed for this great offense." And Jagannath said, "Все, тебе конец, всем твоим следующим поколениям, потомкам конец, последователям твоим будет конец." So you should go there immediately at once with musicians and elephants and with a procession and with a golden palanquin. Он сказал, тебя ждет полный крах. Вот единственный способ как-то получить прощение, бери там своих музыкантов. Всех своих людей бери паланкин там с маршем идите в тюрьму. You should honor her with a big procession and kirtan. Там целый парад проведите в ее честь. And beg for mercy from her lotus feet and beg that she accept you as her disciple. Усадите ее на паланкин, извиняйся, ползай перед ней там на коленях, смотри, чтобы она тебя простила и просись стать ее учеником. So then the king woke up from his dream. Alas, alas! Царь проснулся от этого сна в ужасе полном. And he called all of his men and organized a big procession. Лоб покрылся испариной, он призвал всех стражников, созвал всех, повелел выстроиться в парад там. And with the drums and musicians and with elephants, they marched there and they went to the prison. Там поставили слонов, барабанщиков, всех там этих трубачей, все пошли там в этой процессии к тюрьме. And the king Mukundadev and all of his Brahmin ministers, they all gave dandavat pranam to Sachi in the prison. Зашли туда. She was just there happily. Сачи сидела, воспевала святые имена, и Мукундадев, все его министры, брахманы, они пали ниц, дандават пранамы перед ней.
He begged, please forgive me for this offense. Царь стал извиняться, говорит, простите меня за это оскорбление. Now I have some little understanding of how dear you are to Sri Krishna. Теперь мне посчастливилось понять хоть капельку того, насколько вы дороги Шри Кришне. Because you've taken her whole life in her hands and offered everything to Krishna. Потому что она все, whole life. Все, взяв в ладони всю свою жизнь, она предложила у стоп Кришны все, что у нее было, она отдала. She was deeply absorbed in bhajan, following her Gurudev Rasamanjari and his Gurudev the Vinod Manji. И не только она пожертвовала всем, что у нее было. В этом мире ради Господа и служения ему, но тоже ее, она совершала очень драстичный бхаджан под руководством Гурудева, который был в духовном мире Манджари, и под руководством Парам Гурудева, который тоже был Судеви. So the king brought Gangamata Goswami back to the temple of Sarvabhaumacharya. И тогда с этим парадом царь привез Гангамату Госвами обратно в то место, где она жила, в дом Сарвабхаумачарьи. He begged, please accept me as your disciple. И там он стал просить ее принять его в ученики. So then Gangamata Goswami, she said, my Gurudev, you did not tell me to have any disciples. Она подумала, что Гурудев не велел мне принимать никаких учеников. So then he revealed to her, oh, actually, Lord Jagannath came in my dream and told me that you were in the jail and that I should request to become your disciple. Царь снова поведал ей, что опять Господь пришел к нему во сне и рассказал ему, что произошло, что она оказалась в тюрьме и повелел просить прощения и стать учеником. And he said that this is the only way that Lord Jagannath told me, this is the only way that myself and all of my ministers can become free from this offense. И царь объяснил, что сам Джагнат сказал, что единственное, что спасет царя и всех его министров от полного краха, если он получит инициацию у нее. So there's a very deep teaching here. Тут кроется такой урок. When the gods arrested the Сати. Когда стражники арестовали Шачи, she could have said, I'm not here stealing anything. Lord Jagannath brought me here on the waves of the Ganges. Она могла оправдаться и сказать, да я не воровка, я просто тут оказалась. Господь Джаганнат меня сам сюда как-то переместил в потоке Ганги. But she did not try to defend herself. Но она не стала оправдываться, защищаться. Why? Почему? The second reason is because no one would believe her. Вторая причина, второстепенная, потому что никто бы ей все равно не поверил. But the primary reason. Но главная причина. Is Srila Narottam Das Thakur has said, apana bhajan katha na kahi bo jata tata. Don't speak your bhajan katha. That means what you have realized in your bhajan. Don't speak it to others. Что Srila Narottam Das Thakur предостерегает, что нельзя делиться своими реализациями, тем, что ты осознал в бхаджане, какие-то духовные откровения, их всегда надо скрывать от всех. If Sri Krishna mercifully gives some realization, don't open your mouth, because that realization is like camphor. If you leave camphor with the lid off, then it will evaporate and disappear. So in the same way, all your realization will disappear if you speak it to others. То есть все откровения, которые приходят к вам, вы должны скрывать. Это подобно камфоре. Если вы откроете, снимете крышку с коробочкой с камфоры, к утру эта камфора испарится, там ничего не останется. Также все эти откровения, которые Кришна милостиво, которыми Он наделяет нас милостиво, они покинут нас, but если мы будем рассказывать всем об этом. At the same time, Srila Rupa Goswami said, Dadati prati grinati guyamakiti prachati bhunte bhojayate chayvasad vidapriti lakshanam. There are six exchanges of love between devotees. То есть, с одной стороны, существует этот запрет, рекомендация не разглашать свои откровения. С другой стороны, Рупа Госвами объясняет шесть видов общения между вайшнавами, проявления любви по отношению к другу. И один из них — это задавать сокровенные вопросы и делиться тем, что скрывается в нашем сердце. Which means that one may say something of realization to one's bhajan shiksha guru. То есть это значит, что вот этим можно поделиться, что-то приоткрыть, но своему бхаджан шикша гуру, а не кому попало или кому-то другому. So, because the king saw Gangamata Goswamini as his guru, so he secretly told, actually,
Lord Jagannath told me that I have to take initiation. Так как царь уже относился к Гангамате Госвамине как к своей духовной учительнице, поэтому он рассказал ей про этот сон. So then she thought, oh, I cannot go against the will of Lord Jagannath. Она подумала, опять я не могу спорить с Господом Джаганатом. So she accepted the king and all his ministers as the Mahaprasad. Тогда она приняла их как Махапрасада, Господа царя и министров. Bhagavat Prerita. That means inspired by God Himself to become the disciple. Bhagavat Prerita, то есть такие личности, которые вдохновлены, которых присылает сам Господь к учителю. Any guru who is making disciples catching, I'll give you initiation. What about you? Do you have initiation? То есть если учитель сам пытается контролировать все, то сам создает себе учеников, хватается за них, то у тебя есть уже второе посвящение? Нет? Иди сюда. That is not a disciple. То есть это не качественные ученики, это не гуру и не ученики. Ученики будут, это вообще ничто. Those souls who are themselves inspired to come and take shelter of a devotee, inspired within their hearts, they can be accepted as disciples because they are Paramatma Prerita, inspired by God in the heart, and they are accepted as Mahaprasad. То есть вот самые такие удивительные примеры учеников, это когда Paramatma Prerita, которые вдохновлены самим Господом, они сами появляются, их посылает Господь. So then, she initiated the king. И она дала посвящение царю. And all of his ministers. Всем министрам. So the king said, "Oh, I want to do some service." Царь сказал, я хочу совершить какую-то севу. We can send so much money. Мы можем послать много денег. And we can send so much prasada. И прасада много можем дать. And she said, "No." Она сказала, нет. It reminds me very much of my very dear Govinda Maharaj. Я это напоминает мне о моем дорогом Шриле Говинда Махарадже. When he was, Srila Prabhupada told him, "Oh, you should make a temple for Sri Krishna in Bhubaneswar." Шрила Прабхупада повелел Шриле Говинде Махараджу, его ученику, ты должен построить храм для Кришны в Бхубанешваре, в Орисе. Someone had donated some land in a jungle. И кто-то пожертвовал ему землю там где-то в джунглях, посреди джунглей. And people were thinking, what's the use of this place? Потому что все думали, это вообще никакая земля. In the middle of nowhere, only scorpions and mosquitoes lived. Там болото, скорпионы, змеи и комары жили. But Srila Gaura Govinda Maharaj, with his own hands, he made a small hut there in the jungle and he was staying there. Но Srila Gaura Govinda Maharaj сам лично смастерил там из бамбука себе из деревьев хижинку и стал жить там, совершать баджан. At that time he was a brahmachari, so sannyasis can go here and there alone. But brahmachari should not go here and there alone. They should go with someone. В то время он был брахмачари, и саньяси позволительно в одиночку путешествовать. А брахмачари всегда должен путешествовать в паре с кем-то. So at that time, another brahmachari was with him named Bhagavad Das. И в то время с ним жил еще один брахмачари, которого звали Бхагават Дас. So I think you all know now he is Bhagavat Maharaj, our very dear friend. Нашего дорогого благожелателя Бхагават Махараджа. And he often comes to visit us, especially during the Parikrama, Brajmandap Parikrama, on the disappearance day of Srila Prabhupada. Он часто навещает нас, особенно во время Брадж-Мандал Парикрамы, в день ухода Шрилы Прабхупады. So he was staying there, and at that, in those days he used to go preaching. One boy who used to be his student when he was a school teacher used to come and visit him, and he was preaching to him. And so that boy had a bicycle, and he used to sit. You know, the Indian bicycle has a rack on top of the back wheel, and Srila Govinda Maharaj would sit on the rack of the back of the bicycle, and his student used to pedal, and in this way they would go. On traveling sankirtan. И когда Шрила Гаура Говинда Махарадж в то время он хотел куда-то отправиться на проповедь, то один такой парнишка, который был его студентом в то время, когда Шрила Гаура Говинда Махарадж еще работал учителем, он приезжал на своем велосипеде, Шрила Гаура Говинда Махарадж садился на багажник к нему, и так он вез его куда-то на проповедь. So the capital of Orissa used to be Cuttack, but then after some time it became Bhubaneswar. И в те времена еще какое-то время в Орисе столица Орисы был Катак, а потом столицу перенесли в Бхубанешвар. And the city spread and spread, and then that land was in the middle of the very rich area where all the doctors and lawyers and the wealthy people live.
И город стал разрастаться, разрастаться, разрастаться. И вот эта никому не нужная земля, которая до этого была посреди джунглей, вдруг оказалась очень дорогой землей в том районе, где жили там юристы, доктора, инженеры. В центре города. And Srila Gauravinda Maharaj, many disciples came attracted to his powerful katha. К тому времени уже своей удивительной харикатхой Шрила Гауравинда Махарадж привлек много учеников. And he used to send them out preaching. Он посылал их повсюду на проповедь. So at that time, one very wealthy businessman from a family in India, very famous now. But at that time, they were famous, but not as famous as now. You may have heard of this family, the Modi family. И один богатый бизнесмен, в то время такая-то семья была Моди, они были не настолько известны тогда, насколько они известны сейчас, Моди. Очень богатая семья. И он пришел к Шриле Гауравинда Махараджу. And also the Hinduja family. Hinduja? Mm-hmm. Oh, cement, right? Mm-hmm. И также еще одна индустриальная очень богатая семья, Hinduja. So wealthy persons were coming to him. Очень состоятельные люди стали приходить к Шриле Гауравинде. Они спрашивали, просто скажите нам, сколько, составьте смету, сколько будет стоить этот храм, который вы хотите построить. Или Шриле Гауравинда Махарадж назвал какую-то цифру, сколько-то там. So then that wealthy businessman, he said, all right, I'll write you a check for the whole. Этот бизнесмен сказал, хорошо, я сейчас выпишу вам чек на эту сумму. Srila Gauravinda Maharaj said, no. Srila Gauravinda Maharaj отказался, сказал, не надо. My disciples will collect it. Мои ученики сами соберут эту сумму. So at that time, so many young brahmacharis and household devotees also, they were going out to begging here and there or selling things and collecting and coming and giving. It slowly, slowly he built the temple. То есть за раз он мог получить все эти деньги. It took 20 years. На этот храм от одного человека, но он ждал, он верил. То, что все его ученики, брахмачари, грихасхи, они собирали медленно-медленно, в течение 20 лет строился этот храм. So, Gangamata Goswamini, now, because of this pastime with the Swetha Ganga, she became famous, Sachi was now known as Gangamata Goswamini. И так как вот это произошла лила удивительная, всем как Сачи окунулась в Света Гангу, и оказалось, что потоки Ганги, все об этом узнали, и теперь она стала зваться Гангамата Госвамини. So the king wanted to give her so much wealth now. Царь хотел задарить ее просто деньгами там всем. But she refused. Но она отказывалась. So he insisted again and again. Он снова-снова настаивал, что он хочет что-то сделать для нее. She relented, said, all right. After the noon offering in the Jagannath temple, you can send two pots of Mahaprasada. Она подумала и согласилась. Она сказала, хорошо, днем, когда предлагают обед Джаганнату, вы можете присылать сюда ко мне два горшочка прасады. And a piece of prasadi cloth of Lord Jagannath. И также шлите мне кусочек ткани одежды прасадной Господа. And 160 пайса. И 168 копеек пайс. So that's there's 100 paisa in 1 rupee, so it was 1.6 rupees. Ну, то есть 168 копеек, там, 1 рупия 68 пайс. So you can just send that every day after lunch, after the lunch. Она говорит, хорошо, каждый день после обеда, когда делается подношение Господу, присылайте два горшочка просада. Then the king could not become proud that he was giving so much. Ткань и 168 копеек. He could feel grateful that he could do some small service. И тоже этим, благодаря этому он присмирел, потому что ему хотелось тоже насытить свое эго, что он может ей множество, много чего дать. Но она сказала, вот шли, ты даешь каждый день 168 копеек. Now, almost 400 years later, even to this day, two pots of Jagannath Mahaprasadam and 160 paisa and a piece of cloth is sent every day to the temple of Sarvabhauma Prasada. Эта традиция продолжается по сей день. То есть каждый день из храма Джаганната присылает два горшочка Махапрасада после обеда, ткань от Господа и 168 пайс. So, because Gangamata Goswamini, she wanted to give some service to her disciples and those give a chance to just ordinary and small people, poor people, to come and do some service and gradually develop the house of Sarvabhauma Bhattacharya. Просто она хотела, Гангамата Госвамини, хотела предоставить возможность всем своим последователям, разным вайшнавам, поучаствовать в этой миссии восстановления, реставрации дома Сарвабхаумы Бхаттачарьи, дать возможность каждому свою лепту внести, даже немножко, кто что мог,
чтобы у них всех вот это было сукрити от участия в этом проекте. In this way, Vaishnavas teach us that the bhakti is not about how big it is, how expensive it is, or any of these things. Вот этим it is simply about devotion. Этими поступками вайшнавы учат нас о том, что бхакти это не просто, это не что-то грандиозное, чей храм больше или где там больше людей или что-то. Это акты любви и преданности, искренности по отношению к Господу. So at that time in Jaipur there was a Brahmin named Chandra Sharma. В то время в Джайпуре жил один брахман, которого звали Чандра Шарма. So Chandra Sharma and his wife, they had no children. И у Чандра Шармы и его супруги не было детей. And they had become very poor. И они со временем обеднели. So they had a deity of Krishna that had been in their family for many years, named Rasikurai. А у них в доме жил Расикрай, божество Кришны, которое уже, которому их семья служила в течение нескольких поколений. Такое семейное божество было. But this is Chandra Sharma. He was not doing the service. Sometimes he would do it, sometimes not do it. He was very haphazard and whimsical. Но Чандра Шарма, он не был регулярен в служении этому божеству. То есть иногда он служил, иногда не служил. То есть такой был ненадежный в этой сфере. So then one night in a dream, the Расикрай came to him. И однажды во сне это божество Расикрай появился во сне. And he said, "Your ancestors, they used to serve me so nicely." И он сказал, ты знаешь, что твои предки, они очень хорошо обо мне заботились. But you, sometimes you give me a bath, sometimes you don't give me a bath. А ты непонятно как себя ведешь по отношению ко мне. Иногда ты меня омываешь, иногда нет. Sometimes you feed me, sometimes you don't give me anything. Иногда ты кормишь меня, иногда вообще ничего мне не даешь. That's why you have no children, no dynasty. Your dynasty is finished now because of your offenses. Вот это оскорбительное поведение привело к тому, что ты обеднел и бездетный, поэтому будет конец твоей династии. So I don't want to stay anymore. Больше жить с тобой не хочу. And you also get the diseases and suffer so much if you don't take me to Jagannath Puri. И ты посмей только меня сейчас не переместить в Джаганатхапури, куда я хочу отправиться, потому что тогда ты заболеешь. There is Vaishnavi named Ganga Mata Goswamini. I want to be served by her. И будет тебе конец. Поэтому слушай меня, неси меня в Джаганатхапури. Там живет одна известная вайшнави Ганга Мата Госвамини. Я хочу, чтобы ты отдал меня ей. Пусть она мне служит. And if you take me to her, then I'll forgive you of all your offenses. Я готов тебя простить все твои эти прегрешения, парадхи, если ты меня отнесешь туда. So then, that Chandra Sharma, that Brahmin, he woke up and thought, oh, I should go to Jagannath Puri, otherwise I'll be in big trouble. Испуганный Брахман проснулся и подумал, пора бежать в Джаганнат Пури, иначе мне конец. Это называется Вайди Бхакти. Doing service out of fear. What will happen if I don't do the service? Служение, будучи движимым от страха. Что со мной случится, если я не послужу? So before he wasn't doing Вайди Бхакти, but now at least he was doing something. Видите, стандарт повысился. Раньше вообще никакой бхакти у него было. Теперь хотя бы Вайди Бхакти он was an improvement for him. Совершать. То есть шаг вверх. So then he set off. And he carried the deity of the Расикрай to Jagannath Puri. Я взял божество Расикрая и понес его в Джаганатхапури. And he came to the temple of Sarvabhauma Bhattacharya and approached Ganga Mata Goswamini. Пришел к этому месту, дому Сарвабхаума Бхаттачарьи, нашел Ганга Мата Госвамини. So he said, I had a dream and in accordance with this dream, you have to serve this deity. И он пришел и сказал, знаете, мне приснился сон, и в соответствии с моим сном, откровением моего сна, вы должны теперь служить этому божеству. Сачимата said, no. Сачимата сказал, нет. My temple is in my heart. Мой храм в моем сердце. And I am vairagi, renunciate. I don't have any means to serve a deity. Я вайраги, я отреченный, у меня нет средств на то, чтобы служить божеству. So I am doing manasik seva. Internal service. То есть я манасик севу совершаю. So she sent him away. И отослала этого брахмана. But then Chandra Sharma was afraid. Чандра Шарма боялся, потому что он боялся, что Кришна накажет его за то, что он его не доставил по месту назначения. Just in the compound of Sarvabhauma Bhattacharya's house. Sachi was Ganga Mata Goswami was keeping a very beautiful tulsi garden. А внутри вот этого дома
внутри усадьбы Сарамбхабхатачари был очень красивый сад, где Гангамата на Свамине высадила много туласи. So he got the deity of Rasik Rai and just put him in the bushes there, and then left. Взял божество Расик Рая, быстренько припрятал его под кустом туласи и убежал оттуда. Without saying anything. Ничего уже не говоря никому. So then, at night, when Гангамата Госвами was dreaming, и когда Гангамата Госвами не заснула ночью, then Расик Рай appeared in her dream. Расик Рай предстал перед ней во сне. He said, "Oh, I came all the way here only to accept your service." Он сказал ее грустно, жалостливым голосом, "Я проделал такой долгий путь ради того, чтобы принимать твое служение." I want to have a bath, and I'm very hungry. Я голодный, меня давно не мыли, мне нужна ванная. Don't neglect me. Ну что ж ты пренебрегаешь мной? So then she woke up. Она проснулась. And she wandered outside into the garden. И вышла во двор, пошла в сад. And as she was walking through the Tulsi garden, she felt someone pulling her dress. И когда она пошла по саду, она почувствовала, кто-то дергает ее за подол одежды. And then she turned around, and there was the deity of Rasik Rai. Она развернулась и увидела перед собой это божество Расик Рая. Oh, my Krishna! And she embraced him. Она обрадовалась, Кришна, и обняла его. And took him into the temple and served him very lovingly. And that deity of Rasik Rai is still there today. И занесла его внутрь храма, уже стала очень заботливо ухаживать за ним, служить ему. Это божество, он живет, этот Кришна живет там по сей день. So this is the life history of Гангамата Госвами. Это история жизни Гангамата Госвами. Oh, the ladies, try to be like Гангамата Госвами. Дамы, пытайтесь быть такими, как Гангамата Госвами. And men also. И мужчины тоже. Прабху. She's a lady, so she's an example for the ladies. But actually, everyone should follow in her footsteps. Так как она Матаджи, она является непосредственным примером для Матаджи, но все вайшнавы должны стремиться достичь такого уровня. Don't waste your time, don't lose your time. Не тратьте попусту ни мгновения. Life is very, very short. Жизнь очень короткая. And we have to go through the stages Sraddha, Sadhu, Sangha, Bhajana, Kriya, Nakini, Riti, Nishta, Ruchi, Asakti, Bhav. At least up to Bhav. А этапов развития бхакти очень много, и сложные, и долгие, и затяжные эти этапы. Нам надо хотя бы до бхавы дорасти, поэтому... How many years are you practicing and in which stage are you? Вы хотя бы составьте фракцию, то есть подумайте, сколько лет вы уже практикуете, и помножьте это на сколько лет еще надо практиковать, чтобы достичь бхавы. At this rate you are doing bhajan. After how many yugas will it be when you get to the stage of nishtha? Подумайте с этой скоростью, с которой вы движетесь, сколько юг еще пройдет до тех пор, пока вы до нишки дойдете. So don't lose your time. Try to follow in the footsteps of Гангамата Госвами. Поэтому стремитесь быть подобными Ганге Мате Госвамини, как она не тратила ни мгновения своего времени. She kept no attachment for anything in this world. К этому у нее не было привязанности ни к кому, ни к чему в этом мире. Her whole life was completely dedicated outwardly to fulfilling the mission of her Gurudev. Внешне всю жизнь она посвятила исполнению миссии своего Гурудева. Seva sadaka rupena siddha rupena chatrahi. In her sadak form, the outer form, she was rendering service in the mission of her spiritual master. And siddha rupena chatrahi. Internally, she was always absorbed in her sambandha, relationship with Krishna, that was given by her Gurudev, Rasa Manjari, at the time of her diksha. То есть внешне своим телом она совершала севу, служение, исполняя миссию Гурудева, а внутренне в Сиддхадхе, в своем осознанном духовном теле, в самбанде, в тех отношениях, которых она узнала от своего Гурудева в момент духовного посвящения, который сам был Расой Манджари, она совершала Манасика Севу Радхе и Кришне. Шрила Гурудев, very by causeless mercy, has bestowed upon us our nitya sambandha, eternal relation with Radha and Krishna. Шрила Гурудева по своей непостижимой, беспричинной милости одарил нас самбандхи-гьяной,
знанием о наших вечных духовных отношениях с Радхой Кришной. And that relationship has to be watered and nourished every day. То есть Гурудева уже облагодетельствовал нас, но вот эти отношения надо поддерживать, это надо поливать каждый день. By being absorbed in Харикатха. Погружаясь в Харикатху. Hear Харикатха. If there's no one to listen to you, you yourself speak. То есть или мы слушаем Харикатху, если некого слушать, то сами вещайте. Шриванти Гринанти Садаваха. In Shrimad Bhagavatam it said, you should always hear. If there's no one to listen to, then you yourself should speak. Шриманд Бхагаватам говорится, всегда необходимо. What you have heard repeated, that's also chanting is another type of hearing. Что необходимо всегда слушать Харикатху. Если некого слушать, надо самому повторять уже услышанное. То есть это тоже своего форма. Киртан — это форма слушания. And by chanting japa of the Hare Krishna Mahamantra. И воспевая Hare Krishna Mahamantra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then by chanting japa every day, we are watering our eternal relationship with Krishna. Nourishing that relationship again and again. Повторяя джапу Махамантру ежедневно, мы поливаем этой чистой водой растения наших вечных духовных отношений. Отношения с Кришной. In the morning after Mangalarati we're sitting and chanting japa. Утром после Мангаларати, когда мы вместе сидим и воспеваем джапу. But only half of the devotees who are here are chanting. Но лишь половина из присутствующих здесь сейчас присутствует утром, повторяя джапу. If you're in the kitchen, no harm. Но если вы в это время на кухне готовите завтрак, but это не проблема. Kitchen, then you should be here. Но если вы не на кухне, то приходите сюда. If you won't sit without moving and deeply try to surrender to the holy name when you are with your Gurudev and with all the Vaishnavas, then when will you do it? Если вам не под силу сесть и сидеть на одном месте, погрузившись в воспевание святых имен, когда вы находитесь в присутствии своего гуру, в присутствии вайшнавов, то когда это будет вам под силу, при каких обстоятельствах? И даже те, кто присутствует тут, они смотрят по сторонам, куда-то отвлекаются на что-то. We have just sung this song of Srila Bhaktivinoda Thakur. Мы сейчас пели Hari Nama Tua. Hari Nama Tua. Anika Sarupa. Oh, Nam Prabhu, you have so many swoops, so many forms. Песня Бхактивинода Такура обращается к святому имени и говорит: «О, Нам Прабху, у тебя столько разных форм». Я Шаранандана, Ананда Вахадана, Нандатаная Раса Купа. You are the son of Mother Yashoda. Ты сын мамы Яшоды. You are Ananda Vardhana, always increasing the bliss of the Brajavasis. Ты Ананда Вардхана, всегда усиливаешь блаженство всех Брадживаси. Nanda Tanai, you don't even know that you are Bhagavan. Ты даже понятия не имеешь о том, что ты Господь. You think you are the son of Nanda Maharaj, a cowherd boy. Ты сам считаешь себя сыном Нанды Махараджа, обычным пастушком. And in that form, you are Rasakup, like a well. Deep well of rasa. И в этой форме ты глубокий колодец расы. Итвандпатам гриамандкупам. Прахлад Махарадж said, "Don't be fallen down the deep dark well of material life." Прахлад Махарадж говорил, не падайте в глубокий темный колодец мирской жизни. With the mind completely saturated with the thoughts of aham, mameti, I and mine. Не окажитесь в темном колодце мирской семейной жизни, где ум пропитан только мыслями aham, mameti, я и мое. Ishwaroham, aham, bhogi, siddham, balavat, sukhi. Krishna said in the Gita, those who think Ishwaroham, I am in control. Кришна говорит в Гите, что те, кто считает себя Ишварой, контролирующим, Ishwaroham, aham, bhogi, все схвачено. Aham, bhogi, I am the enjoyer. Что думает, у меня все схвачено, я все отслеживаю, контролирую, я буду наслаждаться. Siddhoham, I am perfect, there is no room for improvement. Who can teach me anything? И вообще, я идеален, кто меня может чему научить? Balavat Sukhi, I am strong and I am happy. Я счастливый, здоровый, крепкий. Those whose minds are occupied with such thoughts, Krishna said, this is the mentality of asuras. Кришна говорит, те, чьими умами правят такие мысли, это демонические личности, асуры. In the meantime, one is where? Fallen in the bottom of the deep well of the materialistic life. Поэтому он такое думает, на самом деле находится на дне
глубокого темного колодца материалистичной жизни. So, Бхактивинода Тхакур says, Нандатаная Раса Купа. Don't be in that well. Fall in this deep well of rasa. Бхактивинода Тхакур призывает их перебраться из того колодца вот в этот колодец, глубокий колодец расы имела Кришны. If you by chance, by accident, you slip and you fall down the well, you cannot get out. Подумал, если уже так не повезло, подскользнулся и свалился в колодец, уже сам не выберешься. So this is japa. Это джапа. Chanting the holy names, we are trying to invoke the mercy of Sri Krishna that we can fall in the deep well of rasa and never come out. Эта джапа помогает нам так споткнуться, подскользнуться и упасть в этот глубокий колодец расы Кришны, чтобы уже оттуда никогда не выбрались. Путанагатана Тринаватана Шакатабанна Гупала. This is the nectar which is in the Rasa Kup. Это нектар, который находится в этом колодце расы. Кришна is Путанагатана. Кришна Путанагатана. What does it mean? Что значит Путанагатана? When you chant Харинам, then Харинам will reveal to you how Krishna killed Buddha. Потому что когда вы повторяете Харинаму, Святое Имя покажет вам, как Кришна убил Путану. Even he was not trying. Он даже не пытался ее убить. He's just a little baby. Он крошечный младенец. She's like a mother. Он подумал, ой, нянечка, как мама пришла. But by the touch of his lips, this demon had strength of 10,000 elephants. At once, all her prana was drawn out, and she expired. Но своими детскими губками Кришна лишил праны эту мощнейшую демоницу, которая обладала силой 10,000 слонов. But Krishna is so kind, so merciful. Though she tried to kill him, he's so kind. He sent her to Golok. Кришна такой добрый и великодушный, несмотря на то, что Путана пришла с такими мерзкими намерениями убить его, он дал ей прему, отправил ее на Голоку. Тринаватахана. Means who killed Тринаварта. Тот, кто убил Тринаварту. One day, little Krishna was in the garden. Однажды Кришна был в огороде, в саду. And he saw birds flying. Он был во дворе, он увидел, как летают птицы. He was thinking, oh, when I grow up, will I be able to fly like this? Он подумал, когда я подрасту, я тоже так смогу летать. His mother said, no, no, no. Он спросил маму, она сказала, нет, ты не he сможешь. He was very upset. Он расстроился. Krishna, I want to fly. Он говорит, я тоже хочу летать. At once, Yoga Maya brought Тринаварта. Как только Кришна выразил это пожелание полетать, Йога Майя тут же произвела Тринаварта. The wind was blowing everywhere, no one could see anything. Вот этот ураган, смерч, Тринаварта. And Тринаварта picked up baby Krishna and flew up into the sky. Внесся Krishna, в летал, подхватил Кришну, и Кришна полетел радостно, крича. He was so happy. Он так был счастлив, что наконец-то он может летать. And when Krishna had his desire to fly was satisfied, then with two arms he grabbed Тринаварта around the neck. И когда он налетался, just like a baby, if you hold a baby, they go. И он налетался вдоволь, то уже игра ему поднадоела, и он просто как маленький ребенок обнимает взрослого, который проводит с ним время, он обхватил за шею Тринаварту. And Тринаварта came crashing down from the sky onto a stone. Камень Тринаварта просто рухнул из небес, плашмя в землю. All his bones were broken. Кости все поломались. And little Krishna was playing there. Маленький Кришна сидел там и играл. Oh, what happened? Подумал, что с ним случилось? When many times playing with you, and now your eyeballs have popped out like rasagullas. Подумал, друг, что с тобой стряслось? Мы так хорошо играли. Ты был целый, невредимый. Сейчас твои эти глаза валяются тут, катаются как шарики. What happened? Как рассогулы, что случилось? Кришна just a baby, he doesn't know anything. Кришна маленький, ничего не понимает. But still, his Aishwarya Shakti, his power of opulence is there. Но все же Aishwarya Shakti, его всемогущество никогда не покидает его. Нандатаная Раса Купа. Нандатаная Раса. How much rasa is in this lila? If you chant Харинам, you can see. И вот эту расу вы сможете ощутить, если вы должным образом повторяете святые имена джапу, то вы увидите эту лилу и можете вкусить расу этой лилы. Шакатабанджан Гопал. One day, one maidservant of the Yashoda, Krishna's wet nurse, came into the nursery. Однажды служанка Яшоды, нянечка, нянечка Кришна, она вошла в детскую комнату.
That Krishna was lying like this. Зашла в колыбель и увидела, что Кришна лежит на боке, на полу. She became very excited and quickly ran to tell Mother Yashoda. И видишь, он лежит так, повернувшись бочком, она обрадовалась и вся у нее себя от счастья побежала доложить маме Яшоде. Krishna, because his little baby can only lie on his back, the mother can turn him over. But now he rolled over all by himself. То есть она поняла, что уже по обычному младенец он лежит на спине, и только мама его переворачивает с бока на бок, а тут он уже подрос и сам как-то умудрился перевернуться на бок. Mother Yashoda told Nanda Maharaj. Мама Яшода обрадовалась. Nanda Maharaj was so proud, my son. Nanda Maharaj почувствовал отцовскую гордость, сынок. Nanda Tanaya Rasagup means son of Nanda Maharaj. Nanda Tanaya, сын Nanda Maharaja. How much rasa is in this? Сколько расы кроется в этом? Oh, my son is so strong, he rolled over all by himself. Подумал, сынок настолько креп, сам перевернулся на бок. We have to celebrate. Так, надо отметить это событие. We have to make a festival. Надо организовать праздник. Nanda Maharaj was so proud, he announced to all the Brajavasis. Тоже огласил всем Брачабаси. And they organized a very big festival. Подготовили все к празднику. So at that festival there was a big cart, shakat means cart. И там была такая огромная шакат, колесница, то есть. But it wasn't like a wheelbarrow. Это не была как тележка какая-то там вот на трех колесиках. It had many wheels and many levels. It was as big as a house. Это была как большая такая как колесница, повозка многоярусная. And then in that cart, there was on one level there was a cart hanging from some silk ropes. То есть многоярусная такая, многоэтажная. And just like here, you have these silk ribbons hanging down. There are many silk ribbons hanging down because babies, when they lie in the cart, they like to play with things. Повозка и на одном из ярусов кверху полу была прикреплена люлька и туда клали ребенка, и там висели всякие ленточки, как тут висят, потому что над детьми вешают всякие игрушки, ленточки, чтобы они руками игрались. So, while Mother Yashoda was receiving the guests and making preparations for the festival, she put Krishna down in that cart, and he was lying there, kicking his arms and legs and playing with the ribbons. И когда мама Яшода поняла, что начинают уже приходить гости, а еще не все готово, надо их приветствовать, она положила Кришну в эту люльку, и Кришна себе там радостно с этими ленточками играл. But Kamsa Maharaj, already he'd lost Putana. Но Камса Махарадж уже потерял Путану. So now he sent the Шакатасур. И он прислал Шакатасуру. Шакатасур thought Путана had a form. And so she got killed, but I will not have a form, I'll be invisible. Он подумал, Путана стала уязвимой, потому что у нее была проявленная форма. And поэтому ее смогли убить. In an invisible form, this very wicked demonic yogi, by his mystic powers, he entered into that cart. And he was pushing it down so it will crush Krishna. То есть этот йог, демон, решил стать невидимкой, и в невидимой форме он проник внутрь этой колесницы и стал усиливать вес своего тела и давить вниз, чтобы тяжестью придавить ребенка, который там лежал в колыбельке. Little boys, because little children, they also like to play with the baby, and they were looking at Krishna and trying to make him laugh. Там в это время был не только Кришна, потому что маленькие дети тоже любят играть с младенцами, и там более взрослые детки тоже стояли вокруг люльки и что-то разговаривали, что-то говорили Кришне, игрались там. But now the wheels of the cart that was sinking into the ground and the whole thing was creaking. И постепенно вот эта вся повозка стала становиться такой тяжелой, что колеса стали погружаться в землю. And закапываться все глубже, послышался скрип какой-то странный. And as the roof was coming down, Krishna kicked his very soft lotus foot, kicked his toe up like this, and the whole cart, as big as a house, went straight up into the sky, turned upside down, and crashed down in the same spot. И что стало? Otherwise, the little children who were trying to play with him would have been killed. So Krishna kicked it in such a way that it went up. Turned upside down and crashed in the same spot like that without hurting anyone. То есть так стало происходить, что когда крыша стала вверх прогибаться, давить вниз, то Кришна просто нежно ножкой просто коснулся этой крыши, и от этой силы колесница как подскочила вверх, перевернулась и упала верхом вниз обратно на то же самое место, где она стояла, иначе все детей бы всех придавило. So Krishna's cart, it was hanging like this, but now it was upside down. It was hanging like this. Теперь все перевернулось, но она продолжала висеть. Вот самое.
прекрасная. Кришна was just still there playing. То есть с ним все было в порядке, он продолжал играть. But all the utensils had flown here and there. Но все, что там лежало, хранилось в этой повозке, там все всякие домашние утвари, все это разлетелось повсюду. And it made a tremendous crushing sound. И с гулом, шумом все это попадало. So Nanda Maharaj, Madhya Yashoda, they came running there. Родители Нанда Махарадж Яшода выбежали тут же на этот шум. What happened? What happened? Не понимая, что стряслось. And they looked and saw Krishna was smiling. Увидели их безмятежного любимого ребенка, который лежал и улыбался. And they thought that Krishna. At first they thought he must be dead. But now they saw he's alive. It was as if he was born again. Услышав этот жуткий шум, они были уверены, что ребенок погиб, что что-то плохое с ним случилось. Но увидев, как он улыбается им, им показалось, что снова он возродился, что он снова родился. So the wheels of that cart. There were many wheels. It was a big cart. Like a Ratyatra cart. Вот этой колеснице, этой ратхи, этой повозки было много колес, как большая ратха. So it had many axles. И там много осей было. So the word for axle in Sanskrit is the aksha. Axle is aksha. Ось это aksha. Yeah. And now it was upside down, so the axles were on the top. Так как все перевернулось, эти ось или это спицы. And Krishna was below. Before he was above the axles, now he was below the axles. No, axle is the piece that joins two wheels, like on a car or anything. The Yeah. So now Krishna was below. So the word for below in Sanskrit is adha. Так, это ось, а теперь Кришна оказался ниже этих осей, потому что колеса смотрели вверх. Mm-hmm. То есть адха это был под чем-то. So the Brijvasis, his parents and others, they thought, oh, Krishna is dead. But when they saw he was still alive, it was as if he was born again. So to be born is ja. То есть вначале они все подумали худшее, что он погиб. Но потом, увидев его улыбку, они поняли, что жив, что подумали, снова родился. So one name of Krishna is Adha Aksaja, Adhoksaja. Adhoksaja, одно из имен Кришны, Adhoksaja. What a relief it is that Krishna is still alive, Adha Aksha, underneath the axle. То есть какое чудо, что он жив, находясь под осью. So from the Aishwarya Paksha, from the perspective of Aishwarya, Adhoksaja means Krishna is Adha beyond the akshaja, that means the knowledge that comes from your eyes. In other words, God is beyond sense perception, so His name is Adhoksaja. То есть, с ракурса Айшвари, то есть... Sorry, Adha means below, that means His divine form, which is transcendental, minimizes the value of akshaja, the knowledge that comes from seeing with your eyes. То есть ракурс Айшвари, вот это восприятие Господа как всемогущего с благоговением, вот это имя трактуется Адхоксаджа как его прекрасная трансцендентная форма принижает все то, что можно постичь с помощью зрения, то есть восприятия. So Adha means down. То есть Адха ниже. Now you're thinking what your senses can see is very high, very important. Сейчас But when you have a glimpse of the transcendental realm, then you say, no, that's very... It goes down. Sense perception becomes very minimized. То есть в своей реальности нам кажется, что то, что мы получаем посредством зрения, что это очень важная информация, все это восприятие сенсорное очень важное. Но когда нам посчастливится увидеть духовный мир, то мы поймем, насколько это ничтожно, то, что мы воспринимаем. So from Aishwarya Paksha. Adhoksaja means Krishna who is beyond the senses. And in Madhurya Paksha, from the perspective of Madhurya, means, oh, that Krishna, for whom all Brijvasis have such attachment, that after he killed Shakadashura, it was as if they saw that he was born again and they felt such great relief. Krishna is still alive. С ракурса Айшвари, то есть ракурса восприятия всемогущества силы Господа, имя трактуется как тот, кого невозможно постичь с помощью сенсорного восприятия. С ракурса сладости, мадурии, вриндаванских лил Кришна, это тот, кто, так находясь под осью, живет. So, Putana Gatana Trinavartana Shakata Banjana Gopala
Rasa is in these names. Сколько раз вкроется в этих именах? If you chant the holy names, then Nāprabhu will reveal this sweet pastime. И когда вы повторяете святые имена, святое имя Нāprabhu явит вам все эти сладкие лилы Господа. But Gurudev is so causelessly merciful. He has given the Sambandha Gyan through the Diksha Mantras. Но дополнительно к всему этому Гурудева настолько милостив, что он дал нам Sambandha Gyan, осознание наших отношений с Господом через Диксха Мантры. Advanced Vaishnavas and Vaishnavas like Gandamata Goswami, they absorb in bhajan, but relishing the names of Krishna from the perspective of their own nature sambandha, eternal relationship. Такие возвышенные вайшнавы, как Гангамата Госвамини, повторяя святые имена, они вкушают вот это лилы Кришны с ракурса своей самбанда гьяны, своих личных отношений с ним. So then more rasa, this endless nectar emanates from the names of Sri Krishna. И тогда, повторяя имена Кришны, они испытывают бескрайний океан расы. The gopis of Vrindavan also call Krishna Putana Ghatana. Gopi Vrindavana тоже называют Кришну Путана Гхатана. Srila Bhaktivinoda Thakur himself is incarnation of Kamala Manjari. Srila Bhaktivinoda Thakur, он сам лично является инкарнацией Манджари, он Камала Манджари. So the maidservants of Radhika, all the gopis of Vrindavan, they're very attached to see Krishna in Madhurasa. So why are they singing Putana Ghatana Trinavatana Sakatabhanjan Gopal? Манджари, служанки Шримати Радхики, как и все гопи, как все саки, они очень привязаны к этой мадурья расе, романтической любви по отношению к Кришне, с чего бы они его называли такими именами, убийца Путана или там Шакатасура. These are the pastimes of Krishna's Balyalila childhood. So Krishna made his childhood successful by pastimes of Vatsalya Rasa. He made his boyhood, the Pabandalila, successful by pastimes of Sakyaras, friendship with the cowherd boys. And it is his Kaisho, adolescent, teenage, this time, that he made successful by Madhurya Ras pastimes with the Brajagopis. Потому что вот эти лилы произошли во время Балья-лилы, то есть Балья-лилы младенческих лил Кришны, которые он увенчал успехом, вкушая родительскую любовь. И по Ганду свое детство он сделал успешным, вкушая сакью расу, то есть чувство дружбы с пастушками. А он увенчал успехом свой подростковый возраст и юношество мадурья расы, романтической любовью с Враджагопи. So, Kaishoram Safali Karoti Kalayam Kunjai Viharam Hari, Srila Rupa Goswami Pazet. Krishna made his Kaisho age successful by beautiful pastimes with Vrajagopis, with Radhika in the kunjas of Vrindavan. Rupa Goswami Pad говорит, что наслаждаясь точайшими лилами Мадурья Раси с Радикой и Гопи в Никунджах Вриндавана, Кришна увенчал свою юность успехом. So why do Braj Gopis sing about Krishna's Balya Lila? То почему тогда в Гопи поют о младенческих лилах Кришны? Even in Rasalila, we see that when Krishna disappeared from the Rasalila, gopis became so absorbed in remembering Krishna, they began to act out his pastime. And one gopi acted out the pastime of Putana, another gopi acted out the pastime of Trinavarta, and the killing of Trinavarta, and the killing of Shakat. So all these pastimes, gopis acted out in the separation of madness of separation in love for Krishna. Мы даже знаем из описания Раса Лилы Шримад Бхагаватам, что когда Кришна внезапно исчез, гопи настолько обезумели от горя и от разлуки, что они погрузились в мысли о Кришне, стали имитировать его, даже непроизвольно, его младенческие лилы, как он убил Путану, Тринивартху, Шакатасуру. But they are not attached to see Krishna in the Balya form. They are attached to Krishna Может показаться странным, почему они имитируют младенческие лилы, когда они влюблены в него, как в юношу. Это именно юноша Кришна их интересует, а не младенец Кришна. So gupto hi rasa, rasatma. The rasa becomes very, very tasty when it is gupta, hidden. Раса становится особенно вкусной, сладкой, когда она скрыта, гупта. And who hides makes it gupta? Gopis. Gopi means those who hide. А кто скрывает расу, это гопи. То есть гупта, кто совершает это гупту, гопи, они это все скрывают.
So they're not really themselves attached to the Balya Lila and Putana Lila and Chakrashu Trinavarta Lila and so on. То есть для них это не самые важные моменты жизни Кришны, его младенчества, где он убил Путану, Шакатасуру. But by Abhita Bhav, by the Sanchi Bhav of hiding their feelings, they want to express something else. То есть они скрывают свои истинные чувства, пытаются говорить о чем-то другом. It means Putana was killed. How? By the touch of Krishna's lips. То есть как была убита Путана? Просто прикосновением губ Кришны. So Braj Gopis are thinking, oh, the kiss of the lotus lips of Krishna is so powerful. His lips are so powerful. I have no words to express it. И гопи думают, губы Кришны обладают такой силой, его поцелуи вообще такой непостижимой силой, что нет слов, чтобы их описать. So by the Kaimuthik Nyaya, Kaimuthinai, the logic of Kimuta, what more? I cannot express what is the power in the lips of Sri Krishna. All I can say is that when he was just a little baby, by the touch of his lips, this powerful demon Putana was dispelled. So how powerful is the touch of Krishna's lips? То есть, полагаясь на вот эту логику Кимута, если это так, то что уже говорить об этом, то есть таким сравнением скрытым? Копи говорит, невозможно описать силу его поцелуя. Просто что я могу сказать, что когда он поцеловал Путану, она умерла от этого поцелуя. How did Krishna еще был младенцем? How did Krishna kill Trinavarta? Как Кришна убил Тринаварту? By embrace. Просто обняв его. Gopis are thinking, oh, Gopis думает. When Krishna embraces me, it's so powerful. Когда Кришна обнимает меня, the waves of prema are so powerful, I cannot express. Такие мощные объятия вообще не могу описать, выразить словами вот эти чувства любви. But all I can say is his embrace is so powerful. Even when he was a little baby, only by his embrace, Trinavarta was finished. Я могу сказать по поводу силы его объятий, что когда он был младенцем, он обнял Тринаварту. От этого Тринаварты. So now he's a Navakishore. А сейчас он уже юноша. Then Kimuta. Kimuta, what more can I say? Если в младенчестве его объятия обладали такой мощью, что же говорить об его, как он окреп, сейчас он юноша, какой силой обладает его объятия? And how did the Shakatasura die? А как погиб Шакатасура? By the touch of Krishna's soft lotus. От прикосновения нежной стопы Шри Кришны. Яте суджата чанам буруам станешу Виташанай приядади махикакасешу Тейната виммата ситаргата тейна ким свит Курпади ми брамати ди бабудаю шанна. Radhika said, oh, Sri Krishna, your feet are more soft and tender than the freshly sprouted leaves of a lotus, petals of a lotus flower. Radhika, как Кришна, твои стопы нежнее и мягче новых лепестков свежераспустившегося лотоса. So I place them on my heart very, very gently. И я подношу твои стопы к своему сердцу очень-очень бережно. With some fear, some anxiety, some trepidation that. Or perhaps you will feel some discomfort. Я подношу их к своему сердцу с опаской, боясь причинить тебе какой-то дискомфорт или боль. The cooling touch of the lotus feet of Sri Krishna on my heart. Oh, I cannot express how powerful are the waves of prema. All I can say is Shakata Banjana Gopala. If the touch of his lotus feet could make such chaos when he was only a small baby, then Kimuta, Kimuta. What to speak of now? И что я могу сказать, как я могу описать вот это свои чувства, которые я испытываю, когда подношу эти прохладные и нежные стопы Кришны к своему сердцу. Все, что я могу сказать о том, что произошло с Шакатасурой, когда Кришна коснулся его своей стопой в детстве, в младенчестве. So Radhika and Braj Gopis, they can't think like this. Радика и Браджа Гопи, они вот так мыслят. So, when it's in Putana Ghatana Trinavartahana Shakata Banjana Gopal, then they're sinking in the Rasa Koop, in the well of Rasa. И когда они вот так вспоминают о Кришне, называя его этими именами, они погружаются в этот колодец Rasa. Remembering Jai Radha Madhava Kunji Bihari, beautiful pastimes in the Kunjas of Vrindavan. Вспоминая свои чудесные лилы с Кришной в Кунджах Вриндавана. But even our Acharyas in our Parampara, даже they are also not in that mood.
Acharyam. Because they are not heroines like Radhika or Chandravali, and they are not sakis like Lalita or Vishakha. Но наши ачарьи в нашей парампаре, они не испытывают этого же аналогичного настроения, потому что они не являются ни Лалитой, ни Вишакой, ни Саки. So even this explanation is not the chanting these names with the Sambandha Gyan. For those who are following Srila Rupa Goswami. Даже вот это расичное объяснение этих имен не является актуальным для последователей Рупа Госвами Пада, для тех, кто испытывает Сампанда Гьяну, подобно Рупе Госвами. Спришати Ади Макундо Радикам Тарсакинам Бхавати Вапуси Камба Свейра Романчу Басвам Адарамаду Магасья Магасья Чепи Баттиша Ятнар Бхавати Бататадасам Маттатам Читраметат. See, Krishna Das Kaviraj Goswami Pada is saying, oh, how astonishing it is. Krishna Das Kaviraj Goswami говорит, как потрясающе. When? Yadi Sprishati Mukunda. When Mukunda, see Krishna, that means who gives the Ananda, which is far exceeds and completely minimizes the happiness of Mukti. Когда Мукунда, Кришна, то есть, да, которая наделяет Ананда, от которой меркнет радость мукти. Сприсатия да макундо радика тацакинам. When Krishna touches Radhika or Sakis. Когда этот Кришна, Мукунда, прикасается к Радхике или ее подругам. Then, бхавати бабуси бас кампа суэра баспа суэра кам роман ча баспам. Means, then the maid servants of Shrimati Radhika, they get kampa, they begin to tremble. Krishna's touching Radhika. But the maid servants are trembling. То есть, когда Кришна прикасается к Радике, то ее служанки дрожат от восторга, они испытывают эти ощущения. They break out in perspiration. Их тела покрываются капельками испарины. And their hairs stand on end. Волосы становятся дыбом от удовольствия. And tears begin to flow from their eyes. И слезы начинают ручьями струиться у них из глаз. And when see Krishna drinks the nectar of the lips of Radhika, когда Кришна пьет нектар уст Радхики, then the maidservants of Radhika, they become completely mad and intoxicated. Тогда служанки Радхики хмелеют от ощущений, которые они испытывают. So bhutana ghatana, what rasa is in there? Какая раса кроется? Means when Krishna touches Radhika with his lips. Oh, we cannot say how powerful it is, the effect on Radhika. Кришна, когда Кришна касается Радики своими устами, то мы не можем описать состояние Радики. But the moods of Radhika, they are reflected into the heart of Manjulis, and they are trembling and becoming intoxicated. Манджули всегда испытывает настроение, ощущение, которое в какой-то момент переживает Радика, и они дрожат от такого сильного состояния. Сидор Богослови Пуацет, Pranayamaya vayasya kunjarandra pitakshi shititalamanu labdhananda murcham patanti prathirata vidhano chitrita chitrai smarani britani kunje radhika krishna chandro. Oh my dear mind, please just remember the meeting of Radha and Krishna in very confidential flowering pavilions in the forest of Vrindavan. То есть Рупа Госвами говорит, о мой дорогой ум, помятуй всегда об удивительных сокровенных встречах Радхи и Кришны в рощах Вриндавана. At that time, Pranayamaya Vayasya, the maidservants of Radhika, whose bodies are completely made of pranay, love for Radhika and feelings of oneness with Radhika. Sorry. The bodies of a maid servants who are pranayi, they are made of. Тела служанок Радики, они испытывают полный пранай, они полностью на одной волне находятся с Радикой, они сопереживают все, что испытывает Радика. Then kunjarandra pitakshi, there are some windows with a lattice work, and they put their eyes up to the lattice of the kunj. Вот эти служанки Радики, Манджири, они приближаются к кунжу, который находится Радха и Кришна в этом лесном коттедже, и сквозь щелочки в окошках, вот этих переплетениях веток деревьев, они заглядывают внутрь. And, oh, beholding
Radhika, taking the lotus feet of Krishna on her heart. И подглядывая, они видят, как Радика бережно подносит стопы Кришны к своему сердцу. And Radhika being embraced by Krishna. И видят, как Кришна обнимает Радху. So then they don't know what to say. Им уже нечего сказать, не остается ничего, что могут сказать. Путана гатана тринаватахана шакатабанде гопал кимута кимута. То есть говорит, что уже говорить об этом, когда вот такое с теми произошло. Чити таламару лабда ананда морчам патанти. And they become so overwhelmed with ecstasy that they faint. And all the mantras are lying on the floor outside the village. Они настолько преисполняются экстазом, они все падают в обморок и валяются там снаружи, конже просто на земле. This is the Sankirtan, Kirtan with Sambandha Gyan. Вот это истинный Sankirtan, Kirtan с осознанием Sambandha Gyan, отношений с Кришной. Сидхи Рупа Госвами Пад saying, Smarani Britani Kunjai Radhika Krishna Chandro. Oh, always remember the moonlight Krishna and Radhika in the Kunjas of Vrindavan. И вот Рупа Госвами говорит, ой, всегда пометуй такого луналикого Шри Кришну, Кришна Чандру и Радику в кунжах Вриндавана. So Ganga Mata Goswami, by the mercy of her Gurudev, Haridas Goswami, she received Diksha Mantra, this relationship was manifested in her heart by Diksha Mantra and by continuously chanting Harinam and nourishing that relationship. She was relishing this beautiful gift of Chaitanya Mahaprabhu that was revealed by Srila Rupa Goswami. По милости своего Гурудева, который дал ей Дикша, духовное посвящение Дикша Мантру и просветлил ее по поводу Sambandha Gyan и Гангамата Госвамини, повторяла святые имена, медитируя с осознанием своей самбанды. Таким образом она реализовала вот эти все, то есть достигла того, что можно достичь, следуя пути учения Шри Чайтанья Махапрабху, достигла совершенства. One of the symptoms of bhava is the avyakta kala tvam, to not waste a single moment. Один из симптомов присутствия бхавы в сердце вайшнава, то, что вайшнав не тратит попусту ни одного мгновения даже. If we want to attain this experience, this perfection of bhakti, then you have to give 100% in service of Guru and Gaura. То есть надо тренироваться, чтобы дойти до такого уровня. То есть если мы действительно стремимся достичь совершенства, то нужно уже прямо сейчас посвящать на 100% всю свою энергию, все свое время на служение Шри Гуру и Вайшнавам. If great personalities like Ganga Mata Goswami did not come in this world and by their own life show us the path, we would not know what was the path of Raganuga Bhakti. Если бы такие возвышенные личности, как Гангамата Госвамини, не сходили в этот мир, чтобы показать на своем примере нам осветить путь, мы бы даже не знали, каким путем двигаться вперед. Сачинандан Говрики, Джай! Сила Рупа Госвами Парики, Джай! Гангамата Госвамини, Джай! Ганнадасраки, Джай! Сахаладеви Дабушан Пабуки, Джай! Витай Говра Преманандэ, Джай! So by the mercy of Guru and Gauranga, our festival has begun and we are blessed to take shower in the nectar of the glories of these great personalities, Baladev Vidyabhushan Prabhu and Gangamata Goswamini on this first day of our festival. И по беспричинной милости Шри Гуру Гауранги начался наш фестиваль, и также нам посчастливилось погрузиться в этот поток нектара, сладости, славы таких великих вайшнавов, как Ачарья Шрилы Баладева Видьябхушана и великой вайшнави Гангамата Госвамини. If you cannot live like a Гангамата Госвамини every day, just live for these 5 days, like a Гангамата Госвамини. Если вам не под силу каждый день своей жизни жить таким образом, как жила Гангамата Госвамини, хотя бы проживите эти 5 дней фестиваля таким образом. Tell your mind, oh my dear mind, on Monday I'll give you some sense gratification. Пообещайте ему, что дорогой ум, в понедельник мы снова вернемся к чувственному наслаждению. But please don't disturb me now for 5 days of this festival. Но ты пока, дорогой, отдохни, поспи тут и не мешай мне эти 5 дней. Let me try to chant at least 1,64 rounds every day. Дай мне возможность 64 круга в день хотя бы прочитывать. And be absorbed in hearing Harikatha and serving Gurudev. Дай мне возможность послужить Гурудеву, послушать Харикатху. And forgetting everything, jumping into the Nectarian Harinam Sankirtan of Gaura Nitya. Хочу, забыв обо всем, просто
впрыгнуть в этот в танец санкиртаны Горнитая. My dear mind, just please, 5 days. Всего лишь 5 дней я у тебя прошу. There are 365 days in the year, just 5. В году 365 дней. Don't disturb me. Дай мне всего лишь 5, пожалуйста, не отвлекай меня. And then on Sunday you will see. How you have completely transformed your life. То есть договоритесь так с умом, а к воскресенью посмотрите, насколько жизнь поменялась, насколько какую трансформацию вы сами совершили за эти дни. Even your mind may change. Даже ум может как-то поменяться. And agree with you. Может даже согласиться с вами. And say, oh, I also don't want any more sense gratification. Может ум скажет, ну ладно, надоело мне тоже наслаждаться, уже не хочу больше. This bhakti devotion to Krishna is the greatest happiness. Признаюсь, что действительно бхакти — это высшее удовольствие, высший вкус, высшее счастье.